Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшикшара. Я и мои коллеги из службы новостей готовы подвести итоги и рассказать о самых важных событиях в стране. И сегодня в выпуске. В Международный день защиты детей была организована обширная праздничная программа. Победителей республиканской школьной предметной олимпиады торжественно наградили грамотами и подарками. В Новом Афоне праздничным концертом открыли летний сезон 2022. Для жителей и гостей республики выступили группы «Нана», «Стрелки», «Комбинация», «Божья коровка», а также звезды абхазской эстрады. Первого июня в Абхазии, как и во многих странах мира, отмечается День защиты детей. Главная цель праздника – напомнить о необходимости защиты прав ребенка, чтобы все дети росли счастливыми, учились, занимались любимым делом и стали замечательными родителями и гражданами своей страны. С Международным днем защиты детей и соотечественников поздравил президент Асламжани. Этот замечательный летний праздник напоминает нам об огромной ответственности за наших детей и их будущее. Поддержка подрастающего поколения, всесторонняя забота о детях являются одними из важнейших задач государства, говорится в поздравлении. Глава государства выразил признательность многодетным семьям и пожелал благополучия и добра. В Сухуми прошла обширная развлекательная, познавательная и спортивная программа, приуроченная к Международному дню защиты детей. Это и игры, и спортивные соревнования, и рисунки на асфальте, и выступления детских коллективов, и демонстрация мультфильмов. Организаторы мероприятий – администрация Сухума и Московский культурно-деловой центр «Дом Москвы». На набережной Махаджиров была проведена акция «Рисунки на асфальте». Дети с энтузиазмом и большим интересом приняли участие в мероприятии. Практически каждый ребенок посвятил свой рисунок Дню защиты детей. После завершения акции ее участникам вручили памятные подарки. К празднику также была приурочена выставка работ учащихся студии «Арт Вабага» города Пицунда и юных художников Ачимчирской школы-интерната. Картины были подготовлены в рамках проекта ВАК Амазара. Жителей страны с Международным днем защиты детей поздравил спикер Народного собрания Лаша Ашуба. Дети – это самая главная радость в нашей жизни, и поэтому 1 июня является для нас таким светлым и жизнеутверждающим днем. Он посвящен нашим маленьким гражданам и напоминает об ответственности за них. Мы все вместе должны постараться сделать многое, чтобы каждый ребенок в стране был счастлив и окружен заботой родных и государства, говорится в поздравлении. КБФ «Ашана» в Международный день защиты детей провел традиционную акцию «Добрый картофель». Вырученные средства пойдут на лечение подопечных фонда. Каждый год к участию в мероприятии привлекаются известные в Абхазии люди и партнеры фонда, которые в этот день специально встают за кассы и продают картофель. Как прошла акция и кто в этом году принял участие, расскажет Сарейка Расхели. Только 1 июня, в День защиты детей, покупая картофель фри или картошку по-деревенски, в сети ресторанов быстрого обслуживания «Бургер» в Сухуме каждый может внести свой вклад в лечение тяжело больных детей Абхазии. В этот день все вырученные средства от продажи всех видов картофеля будут направлены в фонд «Ашана» и пойдут на благие цели, на лечение Таисии Хагбы. Как и всегда, в этот праздничный день в роли кассиров медийные личности, популярные артисты, телеведущие, общественные деятели, блогеры, а также друзья и партнеры фонда «Ашана» и ресторана «Бургер». Адица Хагба работает в государственной таможенной службе. Она ежегодно участвует в подобной акции. Для меня это очень важно, а сегодня тем более, потому что мы помогаем моей однофамилице. И хотелось бы, чтобы, конечно, таких больных детей было поменьше, но все равно я считаю, что вместе мы сила, и мы спасем любую жизнь. За
Показы сопровождались ярким настроением, праздничной атмосферой и фотографиями. Сотрудничество ресторана «Абургер» и фонда «Ашана» давно стало доброй традицией, а начиналось все с копилок добра. 6-й раз мы проводим уже эту акцию совместно с фондом «Ашана. В 3-й раз мы устраиваем около нашего ресторана выносную ярмарку. Также у нас в программе сегодня, как и в принципе всегда, шоу аниматоров, развлекательная программа для детей. Также у нас будет играть веселая задорная музыка, чтобы дети приходили и веселились. В этом году была устроена и ярмарка под открытым небом, на которой представили хендмейд-продукцию. Кроме того, состоялась благотворительная продажа изделий ручной работы и сладостей. Сабина Ахиба – керамист. В благотворительной акции девушка участвует впервые. Я хочу познакомиться с людьми, которые здесь участвуют, с некоторыми, которых не видела, с друзьями, которые на данный момент уже несколько раз участвовали здесь, и получить хорошее настроение. Насколько важны такие? Очень важны. Я считаю, что чем чаще их проводить, тем лучше, потому что нужно помогать детям, те, кто не могут. Понятное дело, что не получается, а те, кто может помочь, стоит это делать почаще, и будет хорошо, и люди будут благодарны. Также была проведена беспроигрышная благотворительная лотерея. А самых маленьких гостей развлекали веселой музыкальной программой, в которой они с удовольствием принимали участие и подпевали известным детским хитам, а также наносили аквагрим. Акция «Добрый картофель» прошла при поддержке столичной администрации и супермаркета «Сухум». Сария Кварацхеля, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Во Всемирный день защиты детей руководитель администрации президента Алхаз Квициния поздравил с праздником семью Ахры Киркинадзе, абхазского добровольца, погибшего в боях под Донецком в ходе российской спецоперации на Украине. Алхаз Квициния отметил, что Ахра Киркинадзе – настоящий патриот своей родины, а его поступок навсегда останется в истории. От имени президента Аслана Бжаня он преподнес в подарок семье Киркинадзе плазменный телевизор и игровую приставку. Ахра Киркинадзе погиб в апреле этого года. У него осталось 5 детей в возрасте от 13 лет до 10 месяцев. В Министерстве внутренних дел в День защиты детей подвели итоги конкурса сочинений на тему «Мир против наркотиков». Все подробности в репортаже пресс-службы МВД. «Мир против наркотиков». Итоги конкурса сочинений школьников на такую важную тему подвели в День защиты детей. Воспитанию человека во все времена уделялось особое внимание. Это семья, школа, государство, а в системе МВД установлена многолетняя практика социально-образовательного взаимодействия с подрастающим поколением. Мероприятие прошло в Сухумской 4-й средней школе. Поздравила учащихся директор Валина Кучуберия. Поздравляю вас всех, ребята. Желаю вам крепкого здоровья. Удачи во всех ваших начинаниях, чтобы вы своими успехами радовали ваших родителей и нас, учителей. Конкурс был организован и проведен среди учеников всех районов республики, сотрудниками подразделений милиции общественной безопасности МВД Абхазии, инспекторами по делам несовершеннолетних и завучами по воспитательной работе республиканских средних школ. Министр внутренних дел Вальтер Бутба отметил, что люди во всем мире, заботящиеся о здоровье своей нации, объединяются в борьбе с таким ужасным явлением, как наркомания. На самом деле очень приятно, что молодежь вовлечена в программу против наркоманов. Мне очень приятно, что эта борьба вместе с вами будет еще продолжаться. И без вас, я вас уверяю, однозначно нам будет очень сложно. И вместе с вами я убежден в том, что мы построим хорошее будущее, где мы будем просто созидать и развиваться и процветать. У Абхазии другого пути нет. Грамотами МВД Абхазии награждены победители в республиканском конкурсе сочинений «Мир против наркотиков». Учащиеся, чьи работы заслужили особого внимания, отмечены благодарностями от Министерства внутренних дел. Наркомания – это главная проблема современного общества. Мировое сообщество считает наркоманию самой серьезной проблемой современности. Новые приоритеты интересов и моральных норм подростков найдут в дальнейшем отражение в их сознании и в активном поведении, в конечном счете в социальном самочувствии. Подрастающее поколение за здоровый образ жизни. С таким мнением большинство молодежи стремится реализоваться в современном мире.
Еще одно хорошее событие в Международный день защиты детей. По улице Дзидзария открыли новую спортивную площадку. Меценат Гиви Чамагу подарил детям мини-футбольное поле. На церемонии открытия площадки присутствовали спикер парламента Лаша Ашуба, представители столичной администрации, президент Федерации футбола Абхазии Тараш Хагба, председатель Госкомитета по делам молодежи и спорта Джемал Губаз и ветераны спорта. Репортаж Адицы Сагария. Нужно отметить, что первое футбольное поле в городе с естественным покрытием. И это все благодаря столичному меценату Гивию Чамагу, который полностью взял на себя всю финансовую часть по облагораживанию этого места. Проживаю в этом районе, и я когда увидел, что для детей уже небезопасно без ограждения играть на том поле, когда я и сам в детстве играл, потому что здесь плотность движения очень большая, и я решил вместе со своим сыном поговорили и приняли решение для себя, что хотим построить для детей здесь детский комплекс. Жители района с открытием спортивной площадки поздравил заместитель главы администрации города Сухум Автандил Сурманидзе. Гиви Чамагу и Хадарала Абхеран Хайта Хайдеха Абраху Чхуиз Хавачар Атагила Зашировой Добрай Айна Аханрмо Чапалам Палясво Раевепшим нас Зацурфирта Айцарцик Битоп баскетбол Хазишто Айцот волейбол Хазишто Айцот и Битакойти Гирацок Яхабреп Штазиша Айцожбот Харака Лакягана Хала Акалаки Хадари Табу Бидудзан Хахях Яхройт бизнес на пялаку Ачкун Шарабхи Гулайоб. Пожелал успехов маленьким спортсменам, а точнее будущим футболистам президент Федерации футбола Абхазии Тараш Хагба. Мы вас всех искренне поздравляем с сегодняшним днем, Днем защиты детей. Желаем вам здоровья. Самое главное, чтобы вы стали хорошими людьми. Счастья вам детского. Мы хотим, чтобы наша молодежь шла вперед с гордо поднятой головой. Нужно отметить, что поле с естественным покрытием и на его строительство ушло немало времени и сил. Как нужно ухаживать за травой, рассказал тренер по футболу и по совместительству озеленитель футбольных полей Виктор Цулукия. Я предложил свои услуги, сказал, я помогу от себя, сделаю это поле. Мы взяли траву, получили. Привезли из Москвы, и наш труд, результат сегодня. Среди гостей мероприятия директор детской юношеской спортивной школы города Сухум Татьяна Имухвари. Вся прелесть этой площадки в том, что она единственная у нас в городе с настоящим покрытием, с травой настоящей. Это не искусственное покрытие. И это покрытие, да, оно тяжелое в обслуживании, за травой нужно ухаживать, поливать, сеять и так далее. Но это земля настоящая, это единственное, что уменьшает риск травм. По словам мецената Гивия Чамагу, на строительство данного объекта было потрачено более 4 миллионов рублей. Если столичная администрация даст разрешение, то меценаты готовы расширить спортивную площадку и открыть здесь еще одно поле для баскетбола и волейбола. Адица Сагария, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. В Сухуме на набережной Махаджиров прошла беговая эстафета, посвященная Дню защиты детей. В спортивном мероприятии приняли участие 15 команд сухумских школ с 5 по 11 классы, и в каждой команде по 14 человек. Победителями были команды 6-й школы, заняла первое место, 2-е место заняла команда школы номер 4, 3-е место команда школы номер 12. Но у нас в этом году было 5 призеров, потому что с нами совместно заявили желание поздравить детей. Фонд справедливости, развития и благополучия, представитель которого предоставила нам подарки. То есть мы поздравили 5 команд. Это еще команды школы номер 10 и 11, которые, соответственно, заняли 4 и 5 места. Им были вручены всем футболки в количестве 12 человек на каждую школу. Ну и, соответственно, от управления образования кубки, медали, грамоты.
конференц-зале Кабинета министров состоялась торжественная церемония награждения победителей Республиканской школьной предметной олимпиады. В мероприятии принял участие министр просвещения и языковой политики Иннал Габлия. В Республиканской олимпиаде учеников 4 классов участвовало 273 ученика. Она проводилась по 3 секторам – абхазскому, русскому и армянскому. Соответственно, дети проходили тестирование по абхазскому, русскому и армянскому языкам, а также по математике. Всего победителями Олимпиады стали 46 человек. Республиканская Олимпиада среди учеников 9-11 классов проводилась по 10 предметам. Здесь победителями стали 89 учащихся. От Министерства просвещения и языковой политики им были вручены книги. Из 273 участников по направлению абхазский сектор, по абхазскому языку, по предмету абхазский язык принимали участие 64 ученика. Из них победители 11. Математика, тоже абхазский сектор, принимали участие 59 учеников, из них победители 16 учеников. Русский сектор 4 класс, русский язык 73 ученика и 5 победителей. Математика в русском секторе 63 ученика участвовали, 8 победителей. На армянский сектор, армянский язык 20 учеников и 3 победителей. Математика в армянском секторе тоже 3 победителя. Общее количество победителей в начальной школе 46 учеников. Президент Академии наук Абхазии Зураб Джапуа избран иностранным членом Российской академии наук. Такое решение принято по итогам голосования на общем собрании РАН. Известный фольклорист, кавказовед, специалист по нардскому эпосу принимает поздравления от коллег из разных уголков мира. Первыми поздравили ученого друзья из Южного научного центра РАН. По данным ГТК, на 1 июня 2022 года объем начислений таможенных платежей в мае составил 223 миллиона рублей, что на 46 миллионов больше плановых показателей на май. По итогам 5 месяцев при плане в 800,9 миллиона рублей таможенными органами начислено более 1 миллиарда рублей. План за 5 месяцев выполнен на 132%. 31 мая на городском стадионе в городе Новый Афон праздничным концертом открыли летний сезон 2022. Для жителей и гостей республики выступили группы «Нана», «Стрелки», «Комбинация», «Божья коровка», а также звезды абхазской эстрады. Мероприятие было организовано администрацией города Новый Афон. Репортаж Лауры Капш. Традиционно каждый год в начале лета в Новом Афоне проводится праздничное мероприятие. Но в этом году впервые оно прошло столь масштабно и с международным статусом. Летний сезон 2022 открыли звезды российской эстрады 90-х. Перед абхазской публикой и гостями выступили музыкальные группы «Нана», «Стрелки», «Комбинация», «Божья коровка», певица Зара, а также звезды абхазской эстрады. Национальные танцы очень хорошо передают темперамент и настроение кавказского народа. Поэтому открыла концертную программу танцевальная группа «Сухум». А после к зрителям вышла группа «Божья коровка» – задорный коллектив российской эстрады. Будем исполнять свои песни любимые, а также хиты 90-х. Вот с какой целью приехали? Поздравить народ с открытием сезона. Выступать перед обычными простыми людьми – это большое удовольствие, потому что мы видим, какие они открытые, хлебосольные. И поэтому нам хочется подарить им просто праздник, мы сделаем все от этого зависящее. Золотой состав «Стрелок» исполнил свои главные хиты. Я, например, первый раз в Абхазии, я под впечатлением, мне очень нравится все.
Воздух, атмосфера, люди. Еда, клубника. Все вот, что они сказали, и это 4 раза. Глаз просто отдыхает и наслаждается всем происходящим вокруг. Между выступлениями российских музыкальных групп гостей также радовали звезды абхазской эстрады и танцевальные группы. Концертную программу продолжила легенда 90-х группа «Комбинация». В завершении концерта выступила популярная группа «Нана». Среди зрителей концерта много туристов. Очень хорошо, очень весело. Спасибо большое, что вы такое устраиваете. Устраивайте еще нам больше. Мы любим Новый Афон. Спасибо за такой праздник. Это вообще, душа поет и хочется танцевать. Спасибо. Очень приятно, очень все хорошо. Хотелось бы, чтобы всегда были такие мероприятия, чтобы народ радовался. Очень красиво, очень радует, что таких мероприятий становится все больше и больше. Наверное, надо сказать главе администрации города спасибо большое за то, что так красиво открыли сезон. А вы лично слушаете их песни? «Гранитный камушек в груди». Мне кажется, все гудаутцы эту песню очень любят, и не только гудаутцы. В преддверии летнего сезона такое мероприятие организовала администрация Нового Афона. Этот концерт приурочен к открытию летнего сезона. Благодаря нашим меценатам у нас появилась такая возможность организовать такой праздник для людей, что мы с удовольствием сделали. Еще раз выражаю благодарность нашим меценатам. Это Саид Званбая, Баграт Авицба. Надеюсь, что подобная традиция будет в дальнейшем продолжаться не только в Новом Афоне, но и на всей территории Абхазии. Вот так масштабно в Новом Афоне открыли курортный сезон 2022. Лаура Капш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Харитон Агарба одержал уверенную победу над Аваком Музляном на главном поединке вечера бокса в Москве, завоевав вакантный титул чемпиона Евразийского боксерского парламента в первом полусреднем весе. Поединок длился все отведенные на него 10 раундов, по итогам которых Харитон Агарба единогласным решением судей одержал победу по очкам и стал обладателем вакантного титула. Это 9-я победа абхазского спортсмена на профессиональном ринге. От социального жилья к проблеме недвижимости. Так называется тема круглого стола, организованного на площадке ГТРК. Гость нашей студии – министр соцобеспечения Руслан Аджба, депутат парламента 6-го созыва, врач Алхас Джинджолия, общественный деятель Адгур Лагвилава и юрист Саид Гизердава обсудят ситуацию с обеспечением жильем граждан республики. Выскажут свое мнение по поводу открытия рынка недвижимости. Смотрите программу сразу после новостей. А в завершении выпуска о погоде. По сообщению гидрометцентра, в четверг, 2 июня, на территории Абхазии ожидается небольшая облачность без осадков. Температура воздуха ночью 15-20, днем 24-29 градусов тепла. Температура морской воды плюс 18 градусов. На этом информационный выпуск Амшикшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.